Я Задорин Вячеслав Михайлович. Родился 3 октября 1986 года рожде... рождения. 57-я бригада, 34-й батальон, 1-й рот. Мобилизована 19 апреля 2024 года. Я, ну, он, когда был на гражданке, работал в охране, сменился после смены. У нас график был 4... 4 через 2, 4 на работе, 2, 2 дня дома. И шел на... домой, подъехал белый, белый бус, не помню марки, Форд, по-моему, или, ну, короче, там сидело 8 или 9 человек. Они представили, что типа военная, военная разведка, военная разведка. Ну, чтобы я показал документы. Это только я хотел убежать, ну, они мне за руку. Повели в машину, завели. И отвезли в военкомат по месту, ну, по месту жительства. Вот мы когда меня мобилизовали, сразу на следующий день, ну, вечером мы сказали, куда, в какую часть ехать в учебку. И поехали сначала, одели меня, а потом мы уже в учебку. И 20 числа уже был в учебке. До 30. До, до 31 мая. Это с 20 апреля по 31 мая. 31 мая мы выехали в Крепи ну, по старому названию Кировоград, а по новому Крапивницкий. И там мы э, распределили уже в кого бригаду, э, ну, э, как штурмовать окопы, как э, в здание заходить. Э, Гранату мы не, э, боевые не кидали. Э, стр... ну, на полигон ходили, шесть занятий было. Э, плен попал 5 июля, э, юго-западный э, с юго-западнее села Синельникова. Там мы были на позиции в блиндажах. Был штурм военными России, Российской Федерации реки. Было много ФПВ-дронов, минометы были. Мы в это время находились в блиндаже. С их стороны был задан вопрос, или вы сдаетесь, или мы вас закидаем э, гранатами. Мы испугались и сдались в плен.